В прямом эфире «Чеченские вести». Я, Рамзан Абуев, и мои коллеги-журналисты готовы поделиться с наиболее значимыми событиями. Ассаламу алейкум. Чем запомнится понедельник, 25 мая. На пределе скоростей. Рамзан Кадыров посетил открытые соревнования по мотоспорту Кубок Рус Супер Эндуро. Громкий старт байков. У каждого железного коня свои характеристики, дизайн и мощность. Но самое главное – это соблюдение техники безопасности. Ночные волки открыли мотосезон патриотическим мотопробегом памяти Ахмата Хаджи Кадырова. Особенный подарок. Фонд «Защитники Отечества» вручил ключи ветерану СВО от автомобиля с ручным управлением. Крутые подъемы, узкие тропы и каменистые завалы. Именно такие испытания ждали участников открытых соревнований по мотоспорту Кубок Рус Супер Эндуро. Турнир, приуроченный к открытию мотосезона, посетил Рамзан Кадыров. Организаторы подготовили сложнейшую трассу с экстремальными препятствиями. Кто сумел покорить бездорожье и забрать главный трофей, расскажет Мадина Кураева. Камни, грязь, резкие подъемы и опасные спуски. Здесь побеждает не самый быстрый, а самый выносливый. На базе Российского университета спецназа прошел масштабный турнир Кубок Рус Супер Эндуро. Экстремальный мотоспорт собрал лучших райдеров Северного Кавказа. Более полусотни участников приехали испытать себя на одной из самых сложных трасс региона. Дистанция 5 километров. Каменные секции, искусственные препятствия, крутые уклоны и участки, где мотоцикл буквально приходится вытаскивать руками. Организатором и генеральным спонсором соревнований выступил К-13 Energy – натуральный энергетический напиток. Главная задача турнира – развитие мотоспорта и создание профессиональной площадки для спортсменов со всего округа. Особое внимание турниру уделил глава региона Рамзан Кадыров. Вместе с секретарем Совета безопасности Адамом Кадыровым он ознакомился с площадкой соревнований и перспективами развития мотоспорта в регионе. Золоту, валя, вышел, около 50 участников. Да, это не доступно, уже что развивать, что. По-военному это военное направление, так, блин, доступно, заявили, не так, похоже, раньше, мотоцикл шали, то новое, так, программа, он вот это. А за самими заездами глава региона наблюдал с особым интересом. Самыми зрелищными стали сложные участки трассы. Gelince var мотоцикл قلع ديكو شو شلون يصير؟ جوج دينا قلع يصير هذا دين خوف بولتنا وقوي تعمل غول خوف بلوك زولتا كاتيجوري شو لا برونزا هول سيربرو هول زولتا هول برونزا سيربرو ودايلا هذا زولتا هذا شيء تعمل غول نقبل يلا زول Помимо соревнований, Рамзану Кадырову представили и современные разработки для военнослужащих. Новая амуниция создавалась с учетом реального боевого опыта и всех потребностей бойцов. Первый образец бронежилета разработчики решили передать главе субъекта.
Gel разработка. Броник ремонту я обычно. Разгрузка, его халера, вот она разгрузка, его хара броник. Вот именно он, израильский, американский, Нет, он шла, вердуа, защиту, чуть лета, или не арцо. А, чуйло, то скейт хайя. 545 бронебойный его пулемет потом. И сзади уже, что чуть лета. А хинза осколочный защит, я гранат, что защит. Скейт хайя, но хош шайгир шеф, шамел дол, термашка, хош уилен, тербонят, хош тасиакчи, удо, хош шайги, хош шоте абуабеш, хош тицашо ган, испытание, шеш хайашо изменит. Каждый, хер лэмп, хер опи, хош ехен, ходу шкоем, хош ейлен, хоти алату волеш, нусвеш, левите, хедру специально. Сумма предусмотреть дожиню, как броник, любой что у меня шин данный момент эсвода. Я лопа цены массажи лига обратно сразу вот броник, я лучше штурми вот ситуация. Легкий мела магазин шагил мела легкий вариант. Есан это было не дрона вариант. ما كيلومتر مسافة غاش بيتشرنا وجه مسيت ما واحد يشتغل وجه كان يوكي نجيب وقع هو رزق كده أو إيوكتون استربا بين أوكي تتاتات بزين حتى تتعني بابا. Комплект он дал уже фото, он кетчен вахай лорю. Первый энергия. Рамзан Кадыров отметил, что в регионе создадут специализированные трассы и стадионы для спортсменов, увлеченных экстремальными дисциплинами. Просто вы эндура, я кстати он шин направление развивать ее поэтому. Хари угар джо яд. Каждый доступ сделаю. Сами говорят. Соревнования проходили сразу в нескольких категориях – бронза, серебро и золото. В зависимости от уровня подготовки менялась и сложность маршрута. Это уже третье мероприятие по счету. Два мы провели в прошлом году. И вот уже открывая сезон мотоспорта, запускаем соревнования уже на территории Российского университета спецназа имени Владимира Владимировича Путина. А также у нас уже новая трасса. Трасса очень сложная. Но и сам вид спорта очень опасный. Он как бы для настоящих мужчин. Из года в год нас поддерживает глава Чеченской республики Рамзан Ахматович Кадыров. Плюс нас поддерживает куратор Адам Рамзанович. Подготовка к турниру заняла не одну неделю. Организаторы продумали каждый участок трассы так, чтобы соревнования были и максимально безопасными для спортсменов. Сайфулла Музаева увлекается мотоспортом уже 3 года. Признается, что такой подготовки нигде не встречал. Грех не участвовать на таком стадионе. На самом деле, такого стадиона пока еще мы не встречали. У нас 7 кругов, говорят. Это на самом деле очень даже нелегко. Этот уровень на высшем уровне. Самой зрелищной стала категория «Золото». Именно здесь спортсмены проходили наиболее сложные препятствия, а борьба за лидерство продолжалась буквально до последних метров с дистанции. А это главный приз турнира – настоящий эндуро-мотоцикл, созданный для бездорожья, крутых подъемов, грязи и экстремальных трасс. Мощная подвеска, агрессивная резина и легкая рама. Все здесь рассчитано на скорость и выносливость. Именно за такой трофей сегодня боролись участники, преодолевая десятки сложнейших препятствий. Победителем категории «Золото» стал Хаджимурат Лабазанов. Именно ему вручили главный и специальный приз мотоцикл от помощника главы Чеченской Республики, секретаря Совета Безопасности Адама Кадырова и 1 миллион рублей. Категорию «Золото» занимает Лабазанов Хаджимурат. Кроме того, победители и призеры получили кубки, медали и денежные вознаграждения от регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Общий призовой фонд турнира составил 2 миллиона 100 тысяч рублей. Кубок Рус Супер Эндуро стал еще одним подтверждением того, что в Чеченской Республике экстремальный спорт развивается активно. И подобные турниры собирают сильнейших спортсменов. Мадина Кураева, Шамсудин Джабраилов, Магомед Бараханов. При поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики «Вести Чеченская Республика».
Yamaha, Honda, Suzuki. В эти выходные Грозный пестрел мотоциклами самых разных марок и классов. Мотоклуб «Ночные волки» официально открыл мотосезон. В этом году старт посвятили памяти первого президента Ахмата Хаджи Кадырова. Кожаная экипировка, верный двухколесный друг – главные атрибуты каждого участника. Об атмосфере праздника скоростей в репортаже Турпалали Тайсумова. Сотни любителей езды на двухколесном транспорте собрались в Грозном, чтобы дать официальный старт новому мотосезону. В честь 75-летия со дня рождения первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова, отделение мотоклуба «Ночные волки» вновь объединилось в скоростное братство. У каждого железного коня свои характеристики, дизайн и мощность. Но самое главное – это соблюдение техники безопасности, чтобы ничто не омрачило приятную поездку с ветерком. Большая колонна украшена национальными флагами. Здесь не только местные байкеры, но и гости из других регионов. Мы с большой колонной, с флагами выехали по нашему городу, чтобы показать гостям наш город, туристам и, соответственно, посетить университет спецназа и вернуться на территорию байк-центра. Соответственно, новые эмоции, ощущения, люди, общение. В общем, весь этот процесс происходит как первый раз, и в начале сезона мы долго ждем этого момента, и, соответственно, всем очень интересно, весело. Эти мужчины знают толк в выборе мотоциклов. Некоторые не меняют их годами. Присутствующие отмечают преображение Грозного. Это всегда праздник, всегда большие эмоции. Просто вот завораживает. Тем более республика так расстроилась. Я 3 года здесь не был, просто не узнаю. Большое спасибо главе. Рамзану Ахматовичу просто процветает с каждым днем все больше и больше. И вот старт. Участники отправляются в путь. Дорога приятная, однако соблюдение правил дорожного движения играет ключевую роль. Следующий пункт назначения – Российский университет спецназа имени Владимира Путина. Там наездники железных коней встретились с инструкторами, а также бойцами-участниками специальной военной операции. Они отметили, что среди представителей спецназа «Ахмат» также есть любители мотоциклов. Обратный путь проходил к пункту базирования мотоклуба «Ночные волки». Официальные лица посетили торжественное мероприятие. Всех членов клуба приветствовал министр культуры субъекта Иса Ибрагимов. Это был 2015 год, и сегодня это время пролетело так быстро. И клубу «Ночные волки» чеченского отделения исполняется 11 лет. Сегодня это, можно сказать, определенная часть культуры, которая объединяет все народы, которые проживают в нашей большой стране. Хочу поблагодарить всех, кто причастен к этому хорошему мероприятию, а также особенно руководителю нашего отделения Али Дерес Хурон, Харна Оуштуарна, Хармет Ларьерна, Иштхазтайерна, Открытие мотосезона в 2026 году приурочено к Году единства народов России. Заместитель председателя правительства, министр Чеченской Республики по национальной политике, внешним связям, печати и информации Ахмед Дудаев вступил в ряды мотоклуба «Ночные волки». Поехали! На сцене звучали композиции, посвященные байкерам. Вечер был украшен очень веселой атмосферой для каждого. Турпалали Тайсумов, Сайтмин Мусаев и Ахмед Хизриев. Вести, Чеченская Республика. Вице-премьер-министра по национальной политике, внешним связям, печати и информации Ахмед Дудаев провел рабочее совещание с руководителями средств массовой информации. В ходе встречи обсудили информационное сопровождение ключевых тем: предварительного голосования партии «Единая Россия», празднование 75-летия со дня рождения первого президента Ахмата Хаджи Кадырова, хода СВО, а также мероприятий в рамках Года горных районов. Все детали в репортаже моей коллеги. В Чеченской Республике стартовало предварительное голосование партии «Единая Россия». Этап, который определит будущих кандидатов на предстоящие выборы всех уровней. Процедура проходит полностью в электронном формате на платформе pg.r.ru и продлится до 31 мая. Уже сейчас жители республики выбирают тех, кто в дальнейшем может представить их интересы в Государственной Думе, парламенте Чеченской Республики, Грозненской городской думе и муниципальных органах. Всего речь идет о 385 мандатах. Принять участие
может каждый совершеннолетний житель региона, имеющий подтвержденную учетную запись на портале госуслуги. При этом сама система голосования построена на технологии блокчейн, что обеспечивает прозрачность и защиту данных. Сегодня у нас стартовала процедура электронного предварительного голосования в соответствии с уставом Всероссийской политической партии «Единая Россия» и положением о предварительном голосовании. Партия «Единая Россия» – это единственная политическая сила, которая проводит так называемый праймерис. И в соответствии с уставом и положением о проведении предварительного голосования было принято решение, формированы соответствующие рабочие органы на федеральном уровне, на региональном уровне, также и на местном уровне. И сегодня началась процедура электронного предварительного голосования. И в соответствии с положением, опять-таки, после проведения электронного предварительного голосования будет выдан электронный протокол по рейтинговому голосованию, в соответствии с которым те, занявшие лидирующие позиции наши участники электронного предварительного голосования, в последующем в качестве наших основных кандидатов будут выдвинуты партиями на соответствующих уровнях, начиная от Государственной Думы, заканчивая органами местного самоуправления. По итогам процедуры будет сформирован список кандидатов партий для участия в сентябрьских выборах 2026 года. На сегодняшний день более 45 тысяч жителей уже отдали свой голос. Хочу еще раз, пользуясь случаем, выразить слова благодарности в адрес главы Чеченской Республики, Героя России, члена Высшего Совета партии «Единая Россия» Рамзана Кадырова, который с самого начала подготовительной работы держит руку на пульсе, как говорится. Соответствующие даны были поручения всем нашим органам, партийным ячейкам, в том числе и на региональном, на местном уровне. Проведена вся необходимая подготовительная работа. Благодаря вот такой слаженной работе мы сегодня подошли в такой хорошей форме к началу, к старту электронного предварительного голосования. Особое внимание уделяется информационному освещению предстоящим выборам в единый день голосования. Вице-премьер-министр по национальной политике, внешним связям, печати и информации Ахмед Дудаев провел рабочее совещание с руководящим составом средств массовой информации. Здесь же обсудили предварительное голосование партии «Единая Россия». Еще одной ключевой темой обсуждения стало празднование 75-летия со дня рождения первого президента Ахмата Хаджи Кадырова. Министр поручил максимально широко и качественно освещать все мероприятия, приуроченные к этой дате. Участники совещания также обсудили вопросы информационного сопровождения специальной военной операции, а также популяризацию проектов, реализуемых в рамках Года горных районов в развитии малого и среднего предпринимательства. Рабиат Гаитиева, Сайдамин Мусаев, Магомед Бараханов. Вести, Чеченская Республика. Из-за обильных осадок в некоторых районах поднялся уровень воды в реках. В селе Агишты зафиксирован размыв дамбы. В связи с угрозой затопления оттуда оперативно эвакуировали 20 семей. А в Мискре-Юрте вода уже зашла во дворы и подтопила домовладения. Ситуация находится на постоянном контроле. Ведется круглосуточный мониторинг уровня рек. Об оперативной обстановке репортаж Лимды Джамалдиновой. На Чеченскую Республику снова обрушилась стихия. На пострадавших территориях региона разбираются с последствиями. После затяжных ливней в ночь 24 мая местная река Бас села Агишты Шалинского района превратилась в бурный поток, сметающий все на своем пути. Под угрозой затопления оказались десятки жилых домов. На сегодняшний день ситуация критическая, но контролируемая. Главный удар пришелся на защитные сооружения. Сутки непрекращающегося ливня превратили местный рельеф в зону повышенной опасности. Мы находимся в Шалинском районе в селе Агишты. Позади меня то, что осталось от защитной дамбы. Еще вчера под напором стихии гидросооружение не выдержало, и тонны грязевой массы устремились вниз. Сейчас время 13:00. Вода реки Бас достигает критических размеров. Понимая, что бетонные и земляные укрепления разрушены, к ликвидации последствий подключилась сильная половина населения села. Местные жители вручную формируют временные барьеры, наполняют мешки песком и встраивают из них живую стену вдоль береговой линии, пытаясь направить поток в русло. минут 15 то вчера вариант то чамай насо соцвета сана гости машин то вот то чах дардо вот дина табан да гуар кедина та песок чуюк что цыгали что истиада ла о вал кедошно потуната. Как только река начала подниматься, людей сразу же эвакуировали. В зоне риска оказались те, чьи дома расположены в непосредственной близости к береговой линии. Свое жилье покинули уже 20 семей. Их временно переселили в безопасные районы к родственникам.
МЧС шавик задействовано в упузах военнослужащих освобожденного юртвархивитушна 27 років. Стихия ударила и по транспортному сообщению. В Агишты расположены два моста, связывающие разные части населенного пункта. Из-за подмыва опор обе переправы получили легкие деформации. Ситуацию осложняет то, что дождь не прекращается и течение реки продолжает усиливаться. Чтобы не допустить трагедии, движение по мостам сейчас ограничено. На въездах выставлены посты. Экстренные службы и подразделения МЧС России по Чеченской Республике работают в усиленном режиме по всей республике. В горных районах региона частично повреждена дорожная и коммунальная инфраструктура. Повышение уровня рек фиксируется также в Серноводском и Шатойском районах. В настоящее время осуществляется мониторинг по всей территории республики, выставлены дополнительные гидрологические посты. Повышение уровня рек до неблагоприятных отметок не наблюдается. Вместе с тем имеет место подтопление отдельно жилых домов. В настоящее время поступило 12 заявок. Жителям нашей республики оказывается адресная помощь по откачке воды. Силы и средства Главного управления находятся в постоянной готовности. Подъем реки Джалка в селе Мескирют привел к подтоплению 45 домовладения. Из них 8 домов затоплены. Предварительно пострадавших нет. МЧС служб задействовать залучена осталдяш залучена осталдяш одики айдер МЧС одики айдер абяхни белла залучена осталдяш дох что хинтхи рех чуд даже лахдела. На территории Чеченской Республики продолжает действовать штормовое предупреждение. По прогнозам чеченского ЦГМС, до 26 мая в регионе ожидаются сильные дожди. Шквалистый ветер может достигать 25 метров в секунду. Лимда Джамалдинова, Шамсуди Джабраилов, Магомед Тутаков, Вести, Чеченская Республика. «Прощай, начальная школа». Эти слова сегодня прозвучали для четвероклассников Гродненского центра образования имени Ахмата Хаджи Кадырова. На торжественной линейке в адрес любимых педагогов звучали искренние слова благодарности, стихи и песни. Начальная школа не просто первые 4 года учебы, а самые важные ступеньки на лестнице знаний. О том, как юные выпускники прощались с первым этапом школьной жизни, в нашем репортаже. В Центре образования имени Ахмата Хаджи Кадырова прошел выпускной праздник для учащихся 4 класса. Проводить детей в новый школьный путь пришли первая леди Медни Мусаевна, а также общественный деятель Айшат Кадырова. На детях закреплены золотые ленточки, символизирующие конец первого учебного этапа. Внук героя России Ахмата Хаджи Кадырова Абдуллах – один из выпускников. Он также выступил ведущим красочного мероприятия, приветствовал всех собравшихся учеников и преподавателей, которые вели их на пути к знаниям. Дорогие ребята, учителя и родители, сегодня мы все немного волнуемся. У нас необычный день. Мы прощаемся с начальной школой. 4 года мы учились не только получать знания, но жить по правилам нашего родного школьного дома и, конечно же, дружить. Посмотрите на наших ребят, какими они стали взрослыми, самостоятельными. На сцене исполнялись песни и стихи как со стороны девочек, так и мальчиками. Они были посвящены преподавательскому составу и родителям учащихся. Для уважаемых гостей дети передали подарочную картину, украшенную сердечками, в количестве соответствующем числу выпускников начальной школы. Хочется сказать Медни Мусаевна вам. Я рисую 32 сердечка, наполненных благодарностью, уважением и любовью. Директор Центра образования Марьям Хаджиева выразила признательность гостям за визит и возможность провести такое трогательное и важное для детей мероприятие. Марша Дорил, Лирами, Медни Мусаевна, Хейши, Хехархуай. Наши выпускники 4 класса показали сегодня себя во всей красе. Что я хочу от себя сказать? Ребят, мы вас ждем в 5 классе. И чтобы ваши успехи были
более превосходными, чем они были в начальной школе. Наступил самый трогательный момент. Учащихся наградили дипломами об окончании начальной школы и другими памятными подарками. По словам классного руководителя Фатимы Гемиевой, самое важное для нее – подаренные детям знания, а еще это воспитание будущего поколения. Эмоции самые лучшие, самые приятные. Мы долго готовились к нашему выступлению. Детки выступили отлично. Я рада, что мы вместе идем дальше. Впереди ждет много интересного, много новых предметов, много новых преподавателей, которые будут вести новые предметы, ну и яркая, насыщенная школьная жизнь. Дети выразили признательность учителям и своему классному руководителю в такой знаменательный день. А еще заверили, что будут и дальше старательно учиться. Мне очень понравилось, потому что наша классная руководительница нам объясняла, она самая добрая была. А мой любимый предмет – это математика с русским. Эмоции вообще впечатляющие. Я рада, что наша классная руководительница остается с нами. Сегодняшний день мне очень сильно понравился. Я заплакала из-за того, что учительница с нами остается. Только сейчас узнали. Завершился выпускной многочисленными совместными фотографиями и пожеланиями успехов на будущие учебные годы. Окончание начальной школы означает переход детей в средние классы. В этот период учеба должна быть особенно усердной, чтобы с успехом преодолеть рубеж изучаемых предметов. Торп, Лолита Исумов, Моусар Хаджиев, Вести, Чеченская Республика. Региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова провел очередную благотворительную акцию. Денежные средства распределили нуждающимся семьям во всех муниципалитетах. Слова признательности за поддержку звучали от каждого. Об акции добра Ахмед Рамазанов. Региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова провел очередную масштабную акцию. Финансовую поддержку получили нуждающиеся семьи во всех районах. В общей сложности передано 97 миллионов 500 тысяч рублей. إبراهيم بايه مرساق صندال قبل دوليز هرسا بحنا دول شوي أوكرانيا مخكعبول يحيل دوين دول ديك أنت تولم بيرق عشقيت من هالوش دال سوى سنتي بيرزبول دال قبل دول قرساق. Волонтеры фонда по заранее подготовленным спискам доставили денежные средства адресатам прямо на дом, позаботившись о каждом из них. دائما هندو حردوش دال شادكنت بيقنبول دال مكشل إيس أهتولويلتون دال قوبل سادول دايتن خديقة دغنا داس وسخينا داق لاتن دمسكنا غعوشتو دال قوبل سادول. Для многих семей эта помощь имеет колоссальное значение в преддверии одного из главных мусульманских праздников Ид аль-Адха. Жители выражают признательность президенту фонда Эмани Несиевне за неизменное внимание, заботу и поддержку. يا ربي يا الله تقعد أبغى نليل ويك إنش ديال وزندير مستن ديال إبراهيم بيغمر ورب دين وزندير دال أوبل صار دويتشن. Подобные масштабные акции для фонда стали обыденностью. Благотворительная организация регулярно закупает продукты питания, помогает с реабилитацией больных и строительством жилья. Ахмед Рамазанов, Магомед Тутаков, Вести, Чеченская Республика. Ветеран специальной военной операции Сайфулла Джабкаев получил автомобиль с ручным управлением. Ключи от новой «Байк» мужчине передали в чеченском филиале фонда «Защитники Отечества». Транспорт поможет ветерану стать более мобильным и самостоятельно решать любые повседневные задачи. Подробнее моя коллега. Сайфулла Джабкаев в свои 24 года уже ветеран СВО. Во время одной из боевых операций мужчина получил тяжелое ранение и оказался прикованным к инвалидной коляске. Однако теперь ежедневные поездки и обычные бытовые дела станут для него значительно легче. Грозненский филиал фонда «Защитники Отечества» передал бойцу адаптированный автомобиль с ручным управлением. Уже проверки қиырсы саман полностью. Выше матей бен как эльчан шеш связи бил сихси. Хама выше мадой оле. Что выше матей бен как есть очень одобрено.
Такие машины предоставляются бойцам, получившим тяжелые ранения и инвалидность вследствие боевых травм. А автомобили подбираются индивидуально с учетом физических возможностей каждого получателя. Всего в республике обладателями специализированных автомобилей стали около 10 ветеранов. Данные машины отличаются тем, что имеют ручное управление, специально оборудованные для таких участников, как с парной ампутацией нижних конечностей, а также для колясочников. Предоставление таких автомобилей осуществляется по медицинским показаниям и при наличии водительских прав и соответствующего заключения, подтверждающего необходимость специализированного транспорта. Теперь за этой машиной Сайфулла сможет преодолеть 1000 километров дороги самостоятельно. Защитники Отечества доказывают, возвращение к мирной жизни возможно. И государство готово идти до конца, чтобы каждый ветеран чувствовал себя мобильным и нужным. Рабиат Гайтиева, Адлан Хусаинов, Вести, Чеченская Республика. В Грозном состоялась международная бизнес-встреча с турецкой делегацией. Представители крупного холдинга «Акадиоглу Групп» презентовали свои флагманские проекты в сфере недвижимости. На встрече с чеченскими застройщиками и профильными агентствами стороны обсудили ключевые направления партнерства, включая возможность привлечения иностранных инвестиций для реализации масштабных строительных проектов в республике. Про Чечню я знаю с детства, потому что мои родители много говорили о чеченцах. У них были друзья чеченцы, и они всегда говорили о том, что это такой народ чести, совести, слова и очень гостеприимный народ. И мне сегодня не столько мало лет, но все-таки моя мечта сбылась. Я приехала в Чечню, я действительно поражен вашим гостеприимством. У вас такой красивый город Грозный, вы сейчас строите. У вас такой воздух, у вас такая вода, но самое ценное, то, что у вас есть, это ваш народ. Я, говорит, очень рад здесь находиться. Касаемо работы, мне очень интересны были проекты в самом Грозном, потому что Грозный за последние 25 лет очень сильно развивается, за последние 5 лет еще сильнее стало развиваться. Я знаю о том, что Грозный – это один из тех городов России, который сегодня очень хорошо развивается. У вас, мне очень понравился генплан вообще всего города. У вас очень широкие дороги, у вас красивые здания, которые вообще не повторяются. В Грозном состоялось туристическое роуд-шоу «Добро пожаловать в Санкт-Петербург». Программа встречи объединила презентацию турпотенциала северной столицы, воркшопы в формате биржи деловых контактов и индивидуальные встречи. Профессиональным опытом и информационными материалами обменялись 30 туроператоров и турагентств из Грозного, Владикавказа и Махачкалы. Репортаж Рабиат Гайтиевой. Есть старое поверье, что дождь в дорогу – это хорошая примета. Наверное, поэтому Грозный встретил делегацию Санкт-Петербурга привычными питерскими плюс 15 и осадками. Но даже непогода не является преградой для туристического союза Северного Кавказа и города на Неве. Площадкой для масштабного диалога стал отель «The Local». Сюда съехались десятки профессионалов туристической отрасли со всего региона и республик СКФО. Представители данной сферы Петербурга привезли десятки программ. От классических дворцовых маршрутов до семейного и событийного туризма в рамках роуд-шоу. Комитет по развитию туризма Санкт-Петербурга совместно с городским туристско-информационным бюро успешно реализует масштабную программу выездных и презентационных мероприятий по городам России. Мы очень надеемся, что после данного мероприятия приток туристов из Чеченской Республики только вырастет. И также для туристов из Чеченской Республики предлагаем зайти на наш официальный общегородской портал visitpeterburg.ru. Там очень подробная информация, все собрано, каждый там найдет что-то свое. На презентации отдельное внимание уделялось новым туристическим локациям северной столицы. Лишь в прошлом году здесь открылись 9 экскурсионных маршрутов по приоритетным направлениям, как экотуризм, научно-популярное и патриотическое путешествие. Более 120 программ у нас есть на сайте. Это уже различные туры, которые придуманы с удобной логистикой, системой. Здесь есть и классические туры, есть и туры с отдыхом на Финском заливе, есть туры для тех, кто уже бывал
в Санкт-Петербурге с какими-то эксклюзивными новинками, программами. Желающих поехать в Северную Пальмиру становится все больше. Цифры говорят сами за себя. Прошлый 2025 год стал триумфальным. Целых 12,5 миллионов гостей. Директор туркомпании «Музыка путешествий» Елена Сергеева в сфере внутреннего туризма более 20 лет. И, к примеру, ее компания специализируется на организации школьных туров и образовательных поездок по городу на Неве. У нас разнообразное количество школьных программ, потому что у нас в нашей компании их более 25. И, конечно же, мы делаем программы очень много научно-популярных, познавательные программы. Вы знаете, очень интересно, когда что-то изучает школьник, допустим, в 7 классе, и они приезжают и посещают музей Пушкина, они посещают Кунсткамеру, они с точки зрения посещают какой-нибудь музей Менделеева, да, изучая химию. И, конечно же, у нас Петербург раскрывает свою книгу, можно так сказать, свои страницы на все данные программы. Сегодня Грозный и Санкт-Петербург связывают растущий интерес к взаимному внутреннему туризму. Один динамично развивающий центр Северного Кавказа, а другой культурная столица страны с многовековой историей. С Санкт-Петербургом нас связывают довольно теплые отношения. Во-первых, Грозный и Санкт-Петербург – это города-побратимы. Наверное, весь мир уже знает, что в Санкт-Петербурге один из таких значимых и известных мостов в городе носит имя первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова, и одна из центральных улиц в городе Грозный носит имя Санкт-Петербурга. В Чеченскую Республику после подобных роуд-шоу приезжает довольно много туристов из других регионов, особенно те, которые мы посещали в рамках роуд-шоу, поэтому у нас в целом наблюдается довольно высокая динамика роста туристов в Чеченскую Республику. Это средний показатель в районе 25% прирост каждый год. Мы, в принципе, являемся лидерами по этому показателю даже на уровне страны. Формат биржи контактов позволил участникам сразу перейти к столам переговоров. Туроператоры и представители агентств обсуждали совместные маршруты, новые туристические предложения и перспективы сотрудничества. На следующий год мы предлагаем такой конкурс «Смотр строевой песни». И приглашаем ребят из Чечни принять участие в этом конкурсе. Это сочетание, во-первых, конкурса, можно будет показать свое мастерство. Во-вторых, это экскурсионная программа насыщенная, которую мы предложим. Ну и заключительный концерт, где ребята покажут все свое мастерство и будет интересно всем. Одним из востребованных направлений стали специальные туры для старшеклассников и абитуриентов. Такие программы позволяют совместить экскурсионную поездку с посещением ведущих вузов Северного Пальмира. В период летних каникул школьники могут познакомиться с университетами и узнать их условия поступления. Мы представляем программы специально для молодежи, рассчитанные, которые как раз знакомят с нашими ведущими вузами. Что важно, что в вузах не просто дают чисто информацию, но и есть соответствующее погружение, провести определенные мастер-классы, поработать, соответственно, в лабораториях, то есть действительно почувствовать атмосферу. У нас очень много музеев, которые связаны с их будущей, соответственно, профессией, чтобы они действительно могли представить не только, где они будут учиться, но и в дальнейшем, в какой отрасли они будут работать. А представители Грозного, Махачкалы и Владикавказа признаются, что интерес к поездкам в культурную столицу среди жителей региона растет с каждым годом. Мероприятие, конечно, очень впечатлило. Первая часть этого роуд-шоу знакомство с туроператорами, с их работой нам очень понравилось. Мы познакомились практически с очень хорошими, сильными туроператорами города Санкт-Петербурга. И мы в дальнейшем хотим с ними заключить договора с некоторыми компаниями, с туроператорами. Ну и, естественно, наладить сотрудничество. Завершилось мероприятие розыгрышем подарков от организаторов и партнеров роуд-шоу. Победители получили сертификаты на проживание в отеле Санкт-Петербурга, туристические путевки и фирменные сувениры. А следующие точки посещения роуд-шоу – это город Ставрополь и Краснодар. Рабиат Гайтиева, Алисхан Кацулов, Ахмед Хизриев. Вести Чеченская Республика. Грозненское море накануне превратилось в эпицентр спортивного праздника. Чеченская столица присоединилась к всероссийскому полумарафону «Забег РФ» с синхронным стартом. На 4 дистанции вышли более 1000 любителей бега. О том, как Грозный преодолел главные километры этого сезона, в нашем репортаже.
Секундомер запущен, обратный отчет пошел. В едином синхронном порыве десятки бегунов срываются со стартовой линии. Грозный присоединился к всероссийскому забегу, самому масштабному полумарафону. Сегодня в Чеченской Республике заявлено уже около тысячи с лишним участников. Ребята все спортивные. Победителям дается сувенирная продукция, продукция наших отечественных производителей в виде спортивного питания, протеиновых батончиков. Там целый набор, пакет, медаль, соответственно, грамоты и хорошее настроение, скажем так. Городской бег может показаться проще трейла по горной местности, однако выложиться на максимум все равно приходится. Справляться с нагрузкой помогают пункты с водой, подготовленные прямо на трассе. Свою выносливость проверил Юсуф Ахмадов, который вышел на старт вместе с братьями. Организаторы подготовили 4 дистанции, чтобы проверить свои силы мог каждый. Самые юные атлеты преодолевают символический 1 километр. Любители скорости выбрали тактические 5 и 10, а настоящие титаны выносливости бросили себе вызов на классическом полумарафоне 21 километр. Сегодня я пробежал серьезную дистанцию, это полумарафон. Это очень серьезная дистанция даже для любителей, как я. А я бегом занимаюсь с 10 лет. Эта трасса – чистый драйв. С одной стороны – зеркальная гладь Грозненского моря, с другой – живописные городские пейзажи. Главная задача полумарафона – вдохновить людей на занятия спортом и активный образ жизни. По итогам забега золотые медали на 4 дистанциях завоевали Юсуф Ахмадов, Георгий Василов, Шамиль Аюпов и Рахман Висхаджиев. По итогам полумарафона выберут беговую столицу. Почетный титул, за который борются все города-участники. Победитель определяется на основе сопоставления 3 показателей: среднего километража, преодоленного бегунами, соотношения числа участников и общей численности населения города, средней скорости атлетов. В предыдущие годы это звание завоевывали Казань, Санкт-Петербург и Магадан. Рамзан Абуев, Селим Мусаев, Вести, Чеченская Республика. Программирование с нуля, реальные кейсы и гарантированное трудоустройство. Школа программирования «Ансар» помогает освоить востребованные IT-профессии даже тем, кто никогда не пробовал себя в кодинге. Главная миссия – предоставить качественное, доступное и ориентированное на практику образование, помогающее выпускникам успешно начать карьеру в сфере информационных технологий. Репортаж Турпала Тайсумова. Школа программирования «Ансар» функционирует на базе аккредитованной IT-компании «Ансариум», которая занимается разработкой программного обеспечения, созданием собственной экосистемы и цифровых продуктов. Маусар Тутаев прошел обучение в данном учреждении и теперь сам занимается наставничеством, разъясняя все тонкости профессии. Мы изучаем новую тему для них, то есть она называется декоратор. Декоратор, по сути, это обертка для других результатов, для других функций именно в программировании. А вот первым шагом, что у них бывает дальше, они с первого урока по чуть-чуть начинают изучать Python и в конце концов доходят до результата. То есть на первом уроке они, допустим, изучают, как что-то выводить в терминал. Python, по сути, это, можно сказать, универсальный язык программирования, в котором ты можешь и веб-разработкой сделать, то есть и веб-разработкой заниматься, и Data Science сделать, то есть анализ данных, то есть искусственные интеллекты создавать сайтов, Telegram-ботов. А студенты очень вовлечены в процесс программирования и написания различных языков для будущих сайтов, а также собственного искусственного интеллекта в помощь человеку в различных направлениях жизнедеятельности. Я всем доволен, я даже на первом курсе смог свой сайт создать. Были, конечно, проблемы, но мне мой учитель Маусар помог. Так, в принципе, все понятно, все несложно, если учиться. Просто для себя проверить, создал сайт стоматологии, и вроде все отлично получилось. Но это так, для начала. Одной из передовых новинок школы является робот, доставленный сюда для полноценного обучения учащихся. Это не просто базовая модель, а полноценный программируемый робот. Главный плюс именно этого робота — есть разные версии. Этот робот Education называется, образовательная платформа. Есть роботы, которые могут просто удивлять людей, а этот робот предназначен для образования. То есть мы его приобрели для наших студентов. Мы запускаем сейчас новый курс по программированию и робототехники, чтобы наши ученики могли напрямую подключаться к роботу и видеть
труды своего образовательной деятельности. Весь курс направлен на подготовку учеников к дальнейшему трудоустройству в сфере IT. Здесь, как видно, не просто теория, а полноценная практика с видимыми результатами. Обучение на данный момент проходит около 500 человек по самым разным направлениям. Этот робот – замечательный экземпляр для обучения студентов. Как заявляют владельцы, с ним можно вести диалог и программировать. Правда, пока английский язык, но со временем появится и русская версия. Турпа Лолито Исумов и Сайтемин Мусаев. Вести. Чеченская Республика. На этом пока все. Много интересного контента смотрите на аккаунт Алайнаха в социальных платформах. Я Рамзан Абуев, и пусть в вашей жизни будут только позитивные вести.